Внимание. Пошел! Опять перехимичили. Времена, когда ученик мог затереть или вырвать страницу из дневника или журнала с плохой отметкой, навсегда уходят в прошлое. Узнать, что ребенок получил за прошедший день или неделю, сейчас не составляет большого труда. Теперь зоркое родительское око сможет запросто заглянуть в приложение «Дневник.ру» на своем телефоне или в компьютере в любое удобное для него время. Мои дети ходят в 1 класс, в 6 класс и в 11 классе учатся. Мне как родителю нравится этот сайт, потому что я могу посмотреть домашние задания, оценки по горячим следам, посмотреть комментарии учителей к проверочным работам, посмотреть посещаемость, ушли они из дома в школу, пришли, не пришли, и обратная связь со школой. То есть я могу задать вопрос учителям, они отвечают, не выходя из дома, я общаюсь и все вижу. Очень хороший сайт для родителей и детей. Основной целью интернет-проекта является создание единой информационно-образовательной среды для всех участников процесса – педагогов, учеников и родителей. Все школы нашего города подключены к этой образовательной сети, представляющей дневник и журнал в одном комплексе. Но пока в некоторых из них интернет-ресурс используется наравне с обычными журналами и дневниками. А вот педагоги гимназии-интерната с 2015 года работают лишь с электронными классными журналами. С этого учебного года и школа номер 7 также перешла на эту форму ведения документов. Только плюсы мы увидели в отчетности или в заполнении. У нас нет бумажных вариантов, которые журнал нужно переносить из кабинета в кабинет. Локальную сеть включили, зашли, проставили оценки, проставили сразу все. Меньше времени затрачивается, намного меньше. Не нужно писать, не нужно где-то что-то высчитывать. Для отчетности как классному руководителю, и как, вот, допустим, как учителю-предметнику, и как руководителю ШМО, для меня это вообще незаменимая вещь. Потому что нужно отчетность, где-то что-то посчитать. Все уже у нас здесь подключено. Заходишь в отчетность к учителю-предметнику, находишь его отчет, как он заполнял. Процент заполняемости журнала, если в отчет посмотреть, то можно узнать, постоянно учителя проставляют оценки. Можно узнать, когда у нас исправлялись оценки. Все это фиксируется пофамильно, только под своим логином можем мы делать сами все это. Такой дневник нельзя потерять. Даже если вы забудете логин или пароль, то сможете легко их восстановить. Плюсы в использовании интернет-ресурса видят не только педагоги. Школьникам система тоже дает ряд возможностей. Например, посмотреть статистику, рейтинги своих оценок и прочее. Допустим, если я заболела, меня не было в школе, мне не обязательно нужно узнавать у одноклассников и спрашивать расписание или домашнее задание. Просто захожу и вижу домашнее задание. Также тут видно все оценки, также тут есть показано, сколько ты, допустим, опаздывал или пропускал. Потом можно тут также общаться, то есть я могу что-то написать своим одноклассникам, что-то поинтересоваться. Эта закрытая социальная сеть разработана на основе идеологии приоритетного национального проекта образования, поэтому соответствует государственной политике модернизации отрасли и открытости системы образования для родительской общественности. В целом же сущность ведения такого электронного документа заключается в своевременном внесении в него актуальных и достоверных сведений о различных аспектах учебного процесса. Ведение журнала является обязанностью образовательного учреждения, а дневник обучающегося представляет собой услугу в электронном виде. По результатам мониторинга видно, что система электронного контроля в общеобразовательных учреждениях ведется. В целом уход от безбумажных журналов ведет к модернизации школьного образования, помогает внедрить дистанционное обучение детей, а также позволяет организовать информационную среду и обмен. Работа по внедрению проекта «Дневник.ру» будет продолжена в нашем городе. Ирина Оренбургина, Радмира Сингулов, Гульгина Раскельдина, телекомпания СТВ.